снеси плес, отсюда видно за Свиягой. В принципе, тут недалеко, только круг делать, туда ехать. Поедем в другое место. Картина здесь великолепная. Высокий правый берег Свияги. Отлично видно. Сколько ласточкиных гнезд на обрыве. Кричат, ворону гони. Свияжские луга заливные, там мост через Свиягу. Крутой обрыв вниз. Храм Тихого Плеса видно тоже отсюда прекрасно. Очень хороший обзор.
но нет, это соловей верещит в кустах. Thank you.
кладка еще известковая, дореволюционная. Да, старое, интересное какое-то помещение, здание. Деревня Мизинова. Одначе места знакомые. Что ж, поедем через нее.